Профессор Парижской высшей национальной школы декоративного искусства, фотограф Мишель Золотц приехал в Сибирь, чтобы своими глазами увидеть жизнь и быт сибиряков. 10 февраля Мишель посетил музей-заповедник Шушенское, где широко представлена история, культура и этнография русского народа на рубеже 19-20 столетий. Но самое главное, ему, как стороннику коммунистических идей, хотелось увидеть дома, в которых, отбывая царскую ссылку, жил вождь мирового пролетариата Владимир Ильич Ленин. Автор ряда книг по технике фотографии, режиссер многих документальных фильмов, французский гость сам решил сняться в документальном кино о своем визите в далекую Сибирь, рабочее название которого «Воспоминания о Сибири». Своими впечатлениями о России, о людях, населяющих юг Красноярского края и, конечно, о музее-заповеднике Шушенское, Мишель, у которого, как выяснилось, в жилах течет и русская кровь, с удовольствием поделился со съемочной группой музейной видеостудии «Этнос». Вы впервые у нас на Шушенской земле. C'est la première fois que je suis à Shushenskaya. Да, первый раз в Шушенском. Как вас встретила Сибирь наша? Comment le Sibérie t'a rencontré? J'ai rencontré, en venant cet été en Sibérie, à Krasnoyarsk, j'ai rencontré Nadia. Et puis, venue l'idée de faire peut-être un film. Первый раз он приехал в Сибирь этим летом, со мной познакомился, и вот тогда же пришла идея еще приехать зимой в Сибирь. Et je voulais connaître la Sibérie l'hiver, parce que j'ai une grand-mère qui habitait à Omsk. Ему хотелось именно зимой приехать сюда, в Сибирь, потому что его бабушка жила в Омске. Как звали бабушку? Le nom de ta grand-mère? Alors, son nom c'était Raya, je ne sais plus son nom. Je connais son nom de famille de femme mariée. Qui était... Parce qu'après, elle est partie en Pologne et Потом она поехала в Польшу, и он знает уже ее не в девичестве. Ça va me revenir, j'ai oublié, c'est pas grave. Сейчас забыл, вот потом как-то вспомнил. А русские слова какие-нибудь знает, Мишель? Tu connais quelques mots russes? Oui, oui, oui. Please. Nazvolen. Comment ça? Доволен. Davolen. Доволен. Il y a... Mais comment on dit, je mange bien. Я ем Yayam Karasho. Et puis vodka, et spasiba, чайник. Шушенская. Шушенская. Спасибо, спасибо. Вот вы прошли по нашему музею. Впечатления какие у вас вот останутся после вот нашего посещения этого? Moi, je suis très impressionné et surtout ému. Он очень взволнован, чувствует много эмоций. Parce que, bon, en France, je fais un peu de politique et je faisais partie d'un parti qui aime bien Lénine. Et pour moi, c'était important dans ma vie de venir voir la maison de Lénine. Так как во Франции занимается политикой, является членом партии, которая очень любит Ленина, уважает, и для него очень важно посетить это место, где Ленин был, это очень значимо. Вот во Франции коммунистическое движение, оно живет вот сегодня? Maintenant, le parti communiste en France, ça vive. C'est petit, c'est tout petit. Совсем маленько, немножко, да, немножко живет. Mais l'idée est toujours intéressante, reste toujours. Но идея всегда остается интересной. Что вы скажете об истории, вот, в которой представлены в нашем музее? Qu'est-ce que tu peux dire sur l'histoire qu'on peut voir dans ce musée, sur l'ethnographie, ton avis sur la culture du peuple russe? Non, ce qui est très intéressant pour ce musée, c'est d'avoir gardé absolument tout authentique de l'époque. C'est pour ça qu'on a une émotion, parce qu'on se dit, Lénine, il s'est assis à cette table, Lénine, il a écrit à ce bureau, et donc la reconstitution, c'est vraiment très bien. Самое важное то, что удалось сохранить именно аутентичные вещи, и когда он понимает, что Ленин касался этих дверей, писал за этим бюро, ел из этих тарелок, да, стол ленинский, все это очень трогает. И то, что вы сумели это все воссоздать, сохранить, это стоит дорогого. В таком примерном музее еще где-то были под открытым небом? Peut-être que tu as déjà visité dans quelques autres villes.
en Russie ou dans d'autres Ah oui, pays. non, bah oui. Des maisons comme ça, des Oui. Des maisons-musées. musées. Oui, oui. En France, on a une très belle maison-musée de Victor Hugo qui se trouve place des Vosges, qui est aussi la maison où il a écrit beaucoup de choses. Il y a la maison de Balzac aussi. Il y a en général, il y a beaucoup des grands écrivains. On a réussi à garder les maisons. Во Франции очень много тоже музеев, где жили, работали писатели, Бальзак, Гюго, и сохраняются на самом деле места, где они вот писали, где жили. Mais très très peu de maisons d'hommes politiques. Но очень мало музеев исторических, политических деятелей. Русские и французские культуры схожи чем-то? Quelques décorations, tissus, choses comme ça. Во Франции такое есть, вот народное? Des dentelles, quelque chose. Pareil. Non, c'est très typiquement russe. Je ne peux pas dire qu'on retrouve, si peut-être la broderie du lit, mais des broderies comme ça, moi j'ai l'impression que c'est typiquement russe. Нет, у него впечатление, что это именно типично русское. Немножко у них есть вышивки, вот как бордюры на кровати, но это давно мало, и в принципе нет. Это ощущение, что это именно русское, и раньше такое не встречал. Мне бы хотелось, чтобы вы какое-то свое слово гостя сказали нашим сотрудникам, нашим гостям. Je peux dire quelque chose oui, à les gens qui travaillent ici. Ça, je veux dire que moi, je suis très heureux pour vous, pour moi, qu'un musée comme ça, qui honore la mémoire de Lénine, existe et que vous le fassiez durer dans le temps. C'est-à-dire qu'on ne tourne pas la page et on oublie. Non, on continue d'y penser. Мишель очень счастлив и за себя, и за вас, что удалось сохранить историю, что мы не переворачиваем страницу истории, что это все живет, продолжает нас радовать. Это очень важно. Et bravo pour ce que vous faites, pour continuer à montrer que ça a été une grande période de l'histoire de la Russie. Браво, да, браво всем, кто работает для того, чтобы показать, что это был большой период истории, очень значимый. Спасибо большое.